еще нету. Взлетаю. Лалочка, красавица, есть, украшена хорошо. Подарки на месте самое главное. А это что такое? Господи, это же надо такое поставить. Даже мешать мероприятию будет. Зачем его поставили? Все отлично. Но, как всегда, нет ребят и настоящего Деда Мороза. С Новым годом, зрители! Учителя, детки и их родители. Сегодня 8 А класс покажет класс. Всем привет! С Новым годом! Новый год уже настал. Все, что надо, нам отдал. Идет к нему замена с бородой до колена. Это славный Дед Мороз. Новый год в мешке принес. Открывайте двери, Настя, и встречайте это счастье. На подарки не скупитесь. Радуйтесь и веселитесь. И когда наступит час, Новый год поздравит вас. А сейчас обнятайся. Сэта! Настроение стало чуть-чуть лучше, веселее, праздничней. А теперь давайте вспомним сказку про девочку, которая не любила мальчика. Но она была такая умничка, что все равно вышла победителем. Встречайте, Белоснежка. Меня на праздник новогодний прислали гномики сюда. И вы, наверное, догадались, что Белоснежка звать меня. Живем в лесу, мы очень дружно танцуем, песенки поем. Но когда бывает нужно, мы лес от зла всегда спасем. Я игрушки мастерила, елку к празднику рядила. Есть и бусы, и шары, и цветные фонари. Братья гномы на охоте, день деньской, они в работе. А когда придут, то вот, вместе встретим Новый год! Красавица, нашей нарядной. Ну что, ребята, а теперь вспомним другую сказку про очень умную и красивую девочку с голубыми волосами и не очень умного, но очень веселого мальчика. Привет, привет! Меня зовут Мальвина, я подружка Буратино. Мне послушен Артемон, а Пьерон меня влюблен. У меня чудесный домик на лесной опушке. Приглашаю в гости всех вас, друзья, подружки. Буратино без Мальвины – это сказка половины. Без мальвинных кудрей не хватает чуда в ней. Вы представьте только сами, кукла с голубыми волосами. И красиво, и опрятно, и вообще неприятно. Без Мальвины эта сказка не увидела бы развязки. До сих пор бы Буратино ключ искал свой в Буратине. Я добрый, храбрый удалец, держу к познаниям путь, коварству положу конец. Я вам не кто-нибудь, я Буратино. Всем привет, всех с праздником, друзья. Сейчас я вам раскрою свой секрет. Все вместе мы, семья. С Новым годом, мама, с Новым годом, папа. С днем веселым самым, поздравляю вас, ребята. Какая умничка, Мальвина, перевоспитала Буратино. Ну что, ребятки, а теперь давайте вспомним, кто живет в лесу. Ну, конечно, мы все знаем, что птицы, звери, насекомые. Ну, а кто там самый главный? Это же, конечно, Бурый Мишка. Встречаем! Вот такой я, Бурый Мишка. Кто меня не узнает, про медведя пишет в книжках. Пчел боится, любит мед. В детстве даже взрослый папа про меня стишок учил. Как я, Мишка, косолапый, в лес за шишками ходил. Мама в садике читала, как в деревню путь далек. И что Маша не давала мне садиться на пенек. У медведя лапы крепкие, но смеются мужики. То вершки дадут от трепки, то от проса корешки. Каждый знает, шел я лесом, но не тронул колобка. Был бы меньше весом, не сломал бы теремка. А под елкой новогодней все по-честному всегда. Так что я пришел сегодня за подарками сюда. А за это давайте мне подарочки. Да будут, Миша, будут тебе подарочки. Становись пока к ребятам. Ну
что, ждем теперь следующего персонажа. А кто это там зовет нас? Это я, Красная Шапочка. А волка здесь нет? Волка нет, но есть медведь. Медведь, я не боюсь. Ты заблудилась, Красная Шапочка? Да, я заблудилась. Я к бабушке шла и боюсь, что волк меня сейчас найдет. Ничего, мы тебе потом дорогу покажем, а ты расскажи стишок. По заветной красной шапке меня люди узнают, но волки нежные лапки мне при встрече подают. Не боятся теперь бандиты, есть бабуля у меня. Все они надолго сыты и бегут, как от огня. Я теперь хожу свободно в домик бабушки моей. Не боюсь кого угодно в красной шапочке своей. В красной шапочке на елке не страшны нам злые волки. Вместе встанем в хоровод. Здравствуй, здравствуй, Новый год! Анна, Дед Мороз не пришел. Как так? А так, давайте так, вы задержите гостей, а я одену костюм Деда Мороза. Хорошо, давайте быстрее. Ребятушки, а давайте сейчас все вместе станем и споем новогодний песню. Давайте вместе. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ребята, а теперь для вас загадка. Зимой и летом одним цветом. Я знаю, это ж доллары. Неправильно. Не, это елочка. Ну, Эльф, зачем ты рассказал? Я хотела, чтобы ребята сами догадались. Ребята, вы негодяйка, вы слушайте. Я веселый Дед Мороз, я подарки вам привез. Я привез вам море смеха, море счастья и успеха. С Новым годом поздравляю и всем вам я пожелаю. Много-много счастья жить, понапрасну не тужить. Много вам здоровья, счастья и живите без несчастья. Дед Мороз! Подарки у нас под елкой. А подарочки есть для всех. Для Красной Шапочки. Спасибо. Для Эльфа. Спасибо. Для Белоснежки. Спасибо. Для Мишки. Для Мальвинки. Для непослушного Буратино. Спасибо. И, конечно же, для меня. С Новым годом! Дедушка Мороз хочет пожелать вам, чтобы в новом году ваши все мечты сбывались. С Новым годом! Мои любимые ребята, я хочу вас поздравить с Новым годом, пожелать всего самого лучшего в этом году, а чтобы тот год забрал все самые худшие моменты. С Новым годом! Ребята, желаю вам счастья, радости, здоровья, побольше денег и очень много-много-много подарков. С Новым годом! Мои любимые ребятки, пусть Новый год случится чудо, в душе зажгутся огоньки, и в этот год у вас не будет ни огорчений, ни тоски. Я вас очень сильно люблю и желаю, чтобы все-все-все в этом году было самое-самое лучшее. С Новым годом! Привет, ребята, с Новым годом вас! Желаю вам всего самого лучшего, счастья и самое главное, чтобы вы не болели. А еще кушайте мед, потому что он очень полезный. С Новым годом! Дорогие подписчики, я хочу вам пожелать в этот Новый год только всего самого лучшего. Счастья, здоровья, любви, благополучия. И еще, чтобы ваши все дни были яркие и красочные. С Новым годом! Ребята, поздравляю вас с Новым годом. Хочу, чтобы в этом году вы позабыли о неудачах, чтобы вы получили море эмоций. И, конечно же, чтобы у вас было много зеленых долларов. С Новым годом! А кто это такой красивенький? А кто это такой умненький? А это же наши любимые подписчики. Ребята, поздравляю вас с наступившим Новым годом. Желаю в новом году вам счастья, здоровья. Конечно, самое главное, чтобы вы хорошо учились и слушались родителей. А за это вы получите много подарков.